Вот мой тигранчик. И когда наступает жара, он делает вот так. Короче, позорит меня, будем исправлять. Берем инструмент. Это не реклама, очень классный инструмент. На работе им работаю и домой себе купил такой. Снимаем ручку, откручиваем 2 самореза здесь и снизу. Раз, два. Потом карту двери снизу берем, дергаем наверх. Перед установкой вытаскиваем все клипсы, которые здесь остались. Снимаем блочок и ставим его на место, чтобы опустить стекло и снять его. Сняли стекло и убеждаемся, что это не в полозьях стекла. Разобрали дверь, и вот она. Здесь все заржавело, и прям вот отсюда этот идет скрип. Будем смазывать. Все, смазал. Все, готово. В сервисе это стоило бы примерно 2500 или 3500. Пользуйтесь.